Всем привет, ребятки! Хочу сделать такой вам сюрприз, когда у вас будут чесаться руки и хочется уже выйти на лед. Я вам покажу это видео. То есть это будет, так скажем, первый лед 2021 года. На самом деле, конечно же, я снял эту рыбалку зимой 2020 года. В декабре 2020 года я снимал эту рыбалку. Но я уверен, что все соскучились. И пусть будет вот такой вот своеобразный первый лед. Рыбалка начинается, друзья. Погнали! Нам предстоит экстремальная рыбалка. Один единственный день недели. Рыбалку пропускать не хочу. Ветрище, порывы до 15 метров в секунду. Приехал на новое место Куйбышевского водохранилища. Посмотрим здесь, что будет клевать. Заодно проверим теорию. Чем хуже рыбаку, тем лучше рыба клюет. Вот сегодня, самые жесткие условия для рыбака. Посмотрим, будет что-то клевать или нет. Фу. Выбрал это место, потому как и погода плохая, и чтобы далеко не идти, решил сюда все-таки сходить. Просто за ночь намело. Последняя рыбалка у меня была, еще говорили, как по асфальту идем. Но вот теперь идем не как по асфальту, а фиг его знает как даже. Вот такой вот прям сейчас делаю ветрище, видите какой. Жесть вообще. Ну, лед толстый, конечно. Идти нормально, но тропы все замелись. Видно, вот как бы тут вот такой путь был вроде бы как. Соответственно, буду опираться на свои точки. Ну что ж, ребятки, я дошел до места. Именно до того, куда я хотел прийти. Стоят у меня точки в Навиониксе. Вот. И сейчас вот будем пробовать рыбачить. Долго, конечно же, сегодня не буду сидеть. Надеюсь, что сейчас будет утренний выход и сразу можно будет домой пойти, если с десяток поймаю. Ну а так, конечно, по обстоятельствам. Обещают вроде и ветер, что стихнет, и что снега поменьше будет идти. Ну так, пока видите, да, как поземка такая идет. Фу. Такие рыбалки тоже нужны, чисто ради эксперимента. Вон камера уже свалилась от ветра, капец. Все, ставлю ее на грудь. Все, ребятки, ставлю ее на грудь, чтобы она уже снимала у меня. Фу. Ну что ж, приступим. Лунки здесь присутствуют, поэтому погнали. Лед уже толстенный. Сейчас просверлю несколько лунок. Чтобы понять, какой рельеф тут. Экстремальная рыбалочка. Фу. В этот раз решил попробовать и смазал кольца все. Силиконовым специальным средством для плетенки. Посмотрим. Ну, сегодня тепло, сегодня вообще обещают до 0 градусов. Поэтому и легкие перчатки одел свои. Руки особо не мерзнут, по крайней мере, пока. Потеплее тоже есть. Так, какой бы забубенить. Есть у меня тут неразловленный викинг новый. Хочу вот его попробовать. Вот такая вот натуралочка викинг на кислотник. В принципе, клюет. Но сейчас пока викинг кислотник поставлю, потому что темно еще.
Вон, лунку уже замело. Капец. Замело уже. А так тепло, в принципе. Ветер, конечно, неприятный, но, друзья, тепло. Просто заметает все. Вот она лунка, которую я бурил. Придется сегодня пользоваться. Редко я пользуюсь черпачком, но сегодня придется пользоваться. Я понимаю. Черпачком. Наконец-то, бля. Наконец-то, ребятки. Ой. О, наконец-то. Я его дождался. Это пипец какой-то. Сколько я уже бурю. Часа 2 прошло. И вот первый окунь, друзья. Фу. Это жесть какая-то. Очень трудовая рыбалка. Набурил уже, не знаю, лунок 20. И вот в первой же рыба есть. Она есть. Но она крайне неактивна. И вот тут вот, если он активный, вот он сразу и взял. Не знаю, есть ли тут еще такие же полосатые. Такое ощущение, что он один тут был. Фу, это просто жесть какая-то. Есть. Большой, конечно. Может, тут хоть активный будет. Фу. Есть. Есть. Ребятки. Может, я вечернего выхода дождался, а? Такой полосатик. Фу. Вот он тут сразу хапнул. Сейчас еще будем ловить. Есть, друзья. Небольшой. Маленький, друзья. Есть. Это уже на копчуху пойдет. Быстрей, быстрей. Может, вечерний клев начался.
Ну, друзья, буду собираться домой. Так я нормальную рыбу и не нашел. Трудовая рыбалка, бывают и такие. Раз окунь, два, три, четыре. 4 полосатых, ё-моё. А что сделаешь? Ничего не сделаешь. Один отпущенный, 2 схода. В каждой, абсолютно в каждой лунке рыба. Но она не берет. Фу, не нашел я ключик к ней сегодня. Буду собираться домой, друзья. Скоро уже темнеть будет, а там опасный выход. Сейчас я вам покажу, когда дойду. Очень такой экстремальный. Вот такая вот тут трещинка, друзья. Вот здесь я заходил, по-моему. Видите, как размывает. И здесь. Не помню уже. Вот так вот. Так что будьте осторожны. Прям течение такое бурное. Ужас просто. И вот такая трещина идет. На этом я с вами попрощаюсь. Всем пока. До новых встреч.